Андріки, ви в Донечку майже постійно перебуваєте. Тут у нас говорять, що за останніми даними ополчення ДНР і ЛНР на 80-85% складається із представників Росії. Тобто, чи у вигляді найманців, чи так званих контрактників, відпускників. Ну, это правда или нет? Ну, так как я не военный эксперт и не обладаю никакой статистикой ну, по поводу ополчения ДНР. Присутность России ощущается как Нет, она никак в не ощущается. Ощущается только в единичных случаях, когда, во-первых, нужно понять, что в Донецке за последнее время довольно сильно уменьшилось количество людей военных, которых, которые появляются на улицах. То есть это Донецк нельзя полноценно назвать прифронтовым городом, который заполнен военными. Это первое. Второе, на военных, безусловно, не написано, кто они по национальности. То есть то, что там есть большое количество людей с российским гражданством, ни у кого не вызывает никаких сомнений. То, что там нет регулярных российских войск, скорее всего, тоже не вызывает ни у кого сомнений. В первый раз, когда жители города могли почувствовать и увидеть своими глазами присутствие русских в городе, было в августе, когда было очевидно, что некоторые из людей, являются военными консультантами. Это можно было сделать выводы такие по косвенным признакам. Но говорить или с какой-то там долей вероятности утверждать, что какой-то процент определенный составляют э, россияне в ополчении ДНР, ЛНР, мне кажется, это недальновидно, не потому что доказать это невозможно абсолютно. То есть это эмпирически абсолютно какие-то ну, есть умозаключения. и в не а, а быть? Есть перепись какая-то? или что Тут трудно очень понять это то есть с точки зрения обычного вооружения техники трудно ну образцы техники на визуально визуально для людей которые не связаны с военным ремеслом визуально техника и на украинской стороне и на стороне ополчения выглядит абсолютно идентично она выглядит советской А все остальне, мені кажется, вопрос к военным экспертам. вони должны об этом говорити. Ми, як мирные жителі, не можемо выводы виводити. Андріки, а от зараз начебто, начебто у нас перемир'я, хоча його періодично порушують. Бойовики вчора свідками цього стали спостерігачі ОБСЄ. Це сталося в Пісках, мінометний обстріл. Але є інша інформація: що в Донецьку вночі бойовики влаштували стрілянину і там ну, говорять про якісь розборки. Чим займаються ополченці зараз, поки, начебто, вони не задіюють. В е, великих военных операциях то вы говорите, что их присутствие вообще в Донецке нет? Не нет, нельзя говорить, что их вообще при присутствие невозможно увидеть. Конечно, оно есть, но оно выглядит не так, как это представляют люди, которые никогда не были в прифронтовом городе. То есть это не означает, что машины боевиков на сумасшедшей скорости летают. То есть город живет своей жизнью. Нужно понимать, что Донецк сейчас это примерно от 700 до 800 тысяч населения. То есть это по-прежнему крупный мегаполис, который старается жить своей жизнью. Во-вторых, нужно очень четко понимать, что когда мы говорим о ситуации, в самом Донецке, когда мы говорим о ситуации в ДНР, мы говорим о абсолютно разных вещах. Поскольку ДНР не является какой-то вот супермонолитной выстроенной структурой, которая управляется из одного единственного центра, и все выглядит по-разному. То есть разные города, которые сейчас находятся на территориях контролируемой ДНР, выглядят абсолютно по-разному. И Донецк, безусловно, выглядит совсем по-другому. То есть, в Донецке есть какие-то силовые институты, которые уже начали работать. То есть есть там МВД, можно позвонить в полицию, есть военная полиция. Вот ее присутствие в городе ощущается визуально, вай. да, это патрулисты, вооруженные люди, которые с идентифицируемыми там шевронами, знаками, и в основном это местные сотрудники, которые раньше работали там в структурах Альфы, Берку, СБУ и так далее. То есть говорить о том, что они, что мирный человек, житель города, может сделать выводы о том, наращиваются силы, не наращиваются, невозможно. По визуальному шуму, то есть по звукам залпов и взрывов, сейчас Перемирие действительно соблюдается, то есть, грубо говоря, отдельное, да, условно соблюдается. То есть, конечно, те люди, которые живут в районах близких к аэропорту или в Петровском районе города Донецка, это те районы, которые являются прифронтовыми, они слышат минометные перестрелки. Причем это именно перестрелки из стрелкового оружия и минометного с обеих сторон. Но артиллерийских обстрелов сейчас действительно нет.